Всем привет, ребята! С вами я, Эмаля Корень, и со мной сегодня Лёш. И да, и сегодня мы вместе с Лёхой будем записывать видео. То есть мы уже записали про то, как старшаки будут сжечь все. Да, типа из учебников. Короче, вам это должно понравиться. Я снимал, конечно, немного, просто на телефоне было мало и процентов типа зарядки. И поэтому много не заснялось. Ну, самое интересное я снял. Что они сжигают тетрадь. Да. Ну а мы погнали! Нет, блядь. Да куда ты так кидаешь? Подождите, ребята. Так. Блин, я боюсь. Что ты боишься? Опа, тихо, горючее пошло. Вот сюда поставь. Денег мы не боимся. Блин. Ну не ебется. Кстати, Его поставь, оно разгорится. Зажигалка сгонять. Не го, гоняй. Вы купили, что ли? Продать? Я это не покупала. Мне кажется, он продал зажигалку, блядь. Дебил. Он тухнет, потому что ветер. Ты уверен? Ну, сейчас попробуем. типа закрой его. Типа рукой вот так вот. Все горит. Пусть оно разжигается. Блин, я боюсь. Я с телефоном тут просто. И что, бля? О, как хорошо горит. Да ладно. Вечный огонь, ребята. Мой брат тоже будет сжигать. Своим другом. Ой, тихо. Ты знаешь Максима? Да. Вот он. А ты в какой школе? 52-й. Он в 38-й. О, Он, короче... как хорошо горит. Ой, блядь, дымовуха тупая. Горите, сука. И вы так всегда, каждый год? Нет. Или только сейчас? Только сейчас. Раньше мы этой хуйней не страдали. Просто в следующем году 9 класс. У тебя? Да. Я перехожу в 6-й. О, блин, как дым пошел. Я на эту сторону. Чтобы не провоняться. Ага. О, как хорошо Если горит. на еще одну горючую. Благодарю. Да пока не надо, ты расставишь? Типа да, и без горючего хорошо горит. О, как хорошо. Тихо, я хочу тоже что-нибудь кинуть. Я хочу... Тихо. География, ребят. Пофиг, пусть... Блин. Тихо, кто там идет? Я посмотрю быстро. Понятно, малыши. Кто? Да, за зажигалкой. О, зеленый огонь. Видимо, физика горит. Да. Зеленая. Да, зеленый огонь, рели. Блин, У ребята. тебя там высвечивается зеленый огонь? Да, типа чуть-чуть видно. Какой у тебя тупой телефон? Ну ты же... А где... Это твой новый? Ну, который ты нашел? Нет, это первый Samsung. Да блин, надо было 4-й мини. Подожди, не трогай. Блин, Почему? Пошел. Мне он точно не продаст. Почему? сколько вам лет? Мы сказали, что 16. Мне 15. Блин, дымовуха. Сраная география. Подождите, сейчас еще Блин, я географию тоже ненавижу. прям в обложке. Подложку снимал. О, как хорошо горит, опа. Блин, конечно, на камере нифига не видно, ты. Случайно, блядь. На камере нифига не видно. А если вас наругают? За что? Блин, Зоя Геннадьевна. блин. Это 7-й, по-моему.
Ой, Подожди, о, кстати, тепло идет, алло. Ты вообще ничего не делал. Блин, я провоняться не хочу. Ну да, мама скажет, типа, ты что, курил? А я маме сказала, что мы не едем на лапу. Да, мама тоже Моя мама тоже знает, что я иду сжигать тетради. У тебя Она она такая, еще тебе не не, знала. такая, тебе не жалко? Нет! Гори на воду. У меня мама, типа, все, что с сестрой связано, она это все хранит. Короче, горит, конечно. Офигеть. Эй, тихо, я хочу тоже что-нибудь кину. Что у вас тут можно взять? Короче, без проблем. Короче, тетрадку закину. Что это такое? Черновик фиговый, ладно, пофиг. Все в костер. Так, ребят, вы сильно много не загадывайте, потому что по одному листочку буквально, потому что у нас еще к нам придут скоро люди. Окей. За аккуратнее ложись в центр. Обложку можно? Не надо, она будет пыхтеть горючим белым. Тебя Василиса зовут? Она еще может пригодиться. Тебя Василиса зовут? Да. О, привет. Ты сестра Сени, да? Да. О, привет. Я только сейчас узнал. О, Ребят, очень. история, Виктория Витальевна. О, как тепло. Ну сейчас история за Вы всех Там своих где-то есть. учителей знаете? Ой, как шестой. Моя физика уже... О, как хорошо горит. О, как тепло пошло. Я боюсь. Блин. Коленки. Да, коленки, типа. Я оставила это. О, блин. Капец. Капец. Оставила алгебру, ребят. Чтобы много звезделей потом, да? Да. Тем более там есть то, что нам пригодится потом в будущем. В смысле, при сдаче. О, баба-жаба. Лиза, так это... О, так, баба-жаба. Так, теперь историчка. О, Зойка. О, Валентинка. Так, ну-ка закинем сейчас еще вот это. Так, короче, я взял пару листочков. Так. Блин, я свои листочки промазал. Ой. Хотя нет. О, Ну, потом еще, мы все сжигаем. Да. так, типа... вам. Просто. 3. Блядь, Ой, блин! там что-то хуйня какая-то, видимо, была. Глаза режут. Черт! А мне нигде нет датчиков дыма, скажут, где-то по сгоранию. Блядь, лучше так не делать. О, блин! Вруби это, знаешь, да, не головы. Дым несет. Короче, я подкину горючую. Не нужно, подожди, там как... Короче, ребята, сори. Блин, на телефоне кончаются проценты, так что, короче, короче, снимать просто не получается, так что я не могу больше снимать.